У Java разработчиков, как и у других программистов, присутствуют градации по уровню развития. Netflix, YouTube, Amazon. Общими между ними это только слово Java в названии. Нет, вы можете написать даже самую сложную про систему самостоятельно, но на это понадобится такое огромное количество времени, что к моменту завершения этого проекта он может перестать быть востребованным. Чем выгоднее вы сможете себя продать, тем выше будет предложение. Если вы решили связать свою карьеру с IT-сферой и присматривайтесь Java как первому языку программирования, то сегодня мы с вами познакомимся с тем, кто такие Java разработчики и чем они занимаются. Оценив фронт работ и навыки, которые необходимо освоить, можете понять, насколько интересно вам это направление и что необходимо будет знать, чтобы отправиться на свое первое собеседование. Если хотите попробовать этот язык программирования в деле, пользуйтесь возможностью бесплатно пройти марафон по Java разработке от компании GoIT. Все детали по ссылке в описании к этому видео. Язык Java подходит для написания любого приложения, будь то игра, Android приложение, робота медицина космические разработки или даже спецэффекты для кино. Но сложилось на рынке так, что наиболее востребована Java именно в создании приложений для enterprise сектора Облачные проекты, высоконагруженные сайты, это соцсети, Netflix, YouTube, Amazon, рекламные платформы, системы обработки больших массивов данных, так называемая Big Data. Беспилотные системы, автомобили и самолеты, банковские системы и так далее. Во всех приложениях, что я перечислил, Java используется для написания бэкэнда. Это как мозги любого приложения, которые работают на сервере. Такие приложения могут быть очень большими и зачастую даже не имеют графического интерфейса. Они взаимодействуют с пользователем через другие приложения, написанные как на Java, так и на любом другом языке. Стоит упомянуть, что очень часто язык Java путают с JavaScript, который в большинстве случаев необходим для разработки визуальной работы бэкэнд-системы, то есть для фронтенда. Общими между ними это только слово Java в названии. Исходя из того, что Java реализует крупные проекты, Java разработчики больше работают в командах, чем по одному. Нет, вы можете написать даже самую сложную про систему самостоятельно, но на это понадобится такое огромное количество времени, что к моменту завершения этого проекта он может перестать быть востребованным. У Java разработчиков, как и у других программистов, присутствуют градации по уровню развития. Условно их разделяют на 5 категорий. Главный критерий классификации – это опыт, знания и навыки. Junior – это начинающий разработчик, способный писать любой код под руководством более опытных коллег. То есть Junior пошагово выполняет план решения задачи, составленный другими сотрудниками. Middle – сейчас это самая заполненная специалистами ниша. Middle – разработчик – это программист, который умеет писать код, для всех этапов создания ПО может запускать его самостоятельно, без подробного описания задачи. Senior – это опытный разработчик, который способен самостоятельно взаимодействовать с заказчиком, взять на себя ответственность за достижение желаемого результата путем написания подробного плана для менее опытных коллег в случае отсутствия в команде техлида, а также способный самостоятельно реализовать любой функционал. Техлид – это сеньор с очень большим багажом знаний, который составляет подробный план для коллег но в большинстве случаев не занимается реализацией функционала. Архитект создает сложные проекты, в том числе сервисы и БД, занимается менторством, обладает большим количеством полезных навыков, способен разработать проект без участия младших специалистов. Что касается последних двух категорий, их обязанности весьма размыты. Самым востребованием являются медлы. А вот нанять синера может позволить себе далеко не каждая организация. Обычно техлиты и архитектора нанимают только очень крупные компании, например, Google, Amazon и так далее. Работа, которую выполняет Java-разработчик на том или ином грейде своего развития, зависит от требований работодателя и уровня специалиста. Джуниор должен знать Java, знать объектно-ориентированное программирование, работать с фреймворками, понимать базовые алгоритмы и основные структуры. Зачастую компании требуют дополнительных навыков и знаний большего количества технологий, чтобы не приходилось обучать специалистов с нуля. Middle должен без труда работать с OOP и MVC, писать SQL-запросы. И да, это могут потребовать и у джуниоров. Также должен писать лаконичный код, легкий для понимания и умения выполнять задачу самостоятельно от начала и до конца. Если какие-то из сказанных понятий вам не знакомы, смело идите гуглить, так как уметь оперативно находить информацию самостоятельно, чтобы учиться и применять ее в работе, это важный навык разработчиков любого уровня. Синер же должен делать все, что было упомянуто выше, проводить анализ инфраструктуры, искать и исправлять баги, обладать навыком создания архитектуры ПО, уметь создавать сервера и БД, ну и конечно же передавать опыт, например в таких видео. На канале GoIT целый плейлист с видео от опытных IT-шников. Смотрите по ссылке здесь и в описании к этому видео. Практически во всех компаниях требуется владение английским языком. Но этот навык, который вы можете развивать параллельно, когда уже начинаете карьеру джуниор разработчиков компании. Сложно это все для вас или нет, вы можете понять только проверив это на практике. Начинайте с малого, например, с бесплатного марафона под Java от GoIT, а дальше вы поймете наверняка. Ну и не забывайте, что за ваши труды вы будете получать привлекательные IT-шные гонорары. Со статистикой зарплат вы можете ознакомиться на портале Dow. Там есть возможность отфильтровать данные по должностям, регионам, компаниям. Однако помните, что чаще всего зарплаты в IT-компаниях ⁇ это результаты сделки кандидата и рекрутера. Чем выгоднее вы сможете себя продать, тем выше будет предложение. Но на старте карьеры гораздо более важно получить опыт в компании, чем ту самую высокую зарплату. Важно научиться работать в команде, научиться понимать требования заказчиков, научиться решать реальные задачи. Только потом... Когда вы с этим всем разберетесь, то сможете с легкостью приходить на собеседование, чтобы получить должность в компании вашей мечты.